Какое небо сегодня голубое. Посмотрите. Сегодня 29 сентября 2024 года. Последние дни сентября. А море сегодня неспокойное. 2 дня был штиль. Море решило, хватит. Хватит штиля, буду штормить. Местные говорят, что завтра ожидается большой шторм. А температура воздуха сегодня 23. В тени, на солнце жарковато. Температура воды тоже 23. Загорать приятно. Пляжи пустые, никого нет. Последние дни сентября.